Доброго дня в ефірі Огляд Благосфери. Я Сергій Руденко Напруженою Залишається ситуація на сході України. Бойовики готували теракт на одному з автомобільних мостів у Донецькій області. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Вчора, о 10.00 в Донецькій області, неподалік Костянтинівки, прикордонний наряд на підставі інформації СБУ завадив чиненню диверсії на одному з автомобільних мостів. Повідомив він, там було виявлено та вилучено вибуховий пристрій з. Пластиду вагою близько пів кілограма речовину передали співробітникам МВС для проведення експертизи, додав Андрій Лисенко. Як виглядає зараз схід України станом на 17 листопада на 12-ту годину? Прошу показати карту, яку склала Рада національної безпеки та оборони. Як повідомляє РНБО, вчора в районі Донецького аеропорту артилерія сил АТО знешкоджила. Одну із банд бойовиків терористи упродовж доби обстрілювали з танків і мінометів Донецький аеропорт та позиції сил АТО в Пісках. На жаль, карту ми зараз не можемо вам показати. Йдемо далі. Отже, Юрій Сиротюк, народний депутат України, на своїй сторінці в Фейсбук написав про те, що одного із заступників Миколи Литвина було. Оголошено у розшук, отримав надзвичайно цікаву інформацію. Одного разу ми писали про колишнього заступника Миколи Литвина, якого дивним чином призначили заступником міністра оборони генерала Ліщинського. До речі, саме він відповідав за тилове забезпечення, отримав інформацію з надійних джерел. Що наш герой нібито подався в біга за кордон, хоча на сайті Міністерства оборони й далі відповідає за неіснуюче тилове забезпечення. Також питання, чому вкотре держприкордонслужба дала виїхати за кордон черговому зловмиснику. Роблю офіційне звернення, щоб перевірити цю інформацію. До речі, жоден один, жоден генерал з відомства Литвина. Які втекли з відомства у тяжкий час, не потрапили під люстрацію. Ні одного немає запису без права обіймати посади 10 років. Відсидяться, доки війна і збирається повертатися назад. Написав Юрій Сиротюк на своїй сторінці у Фейсбуці. Тим часом Євген перебиніс це. Речник Міністерства закордонних справ України пише в Твіттері: в новинах російських каналів з натяжкою ще можна вірити лише годиннику з московським часом. Брехливий навіть прогноз погоди з Кримом у складі, написав Євген Перебийніс. Володимир Омельян пише свої враження від перегляду новин на російських телеканалах. Пол вечора російським новостям. Да, ані такі. Сбежали с саммита. Да, в России жопа. Челядь уже сама не знает, как объяснить генеральную линию партии. И нет, это не Россия Пушкина, Достоевского, Толстого. Это, если хотите, культурно Египет, пирамида великих людей, которого не имеет никакого отношения к нынешнему населению, написал Владимир Омельян. Георгий Сатаров, колышний помощник Ельцина, пишет на своей странице на «Эхо Москвы». «Я немало живу на свете, много ездил и видел, люблю историю и очень много читаю. Я не знаю ни одного лидера, про которого пишут, поют и рисуют то, что пишут, поют и рисуют про президента моей страны. А ведь у него кнопка ядерного арсенала второго по размеру в мире». Вдумайтесь, до чего он довел весь этот мир, если все так все так происходит. А теперь про теплый прием в Австралии. 14 лет Путин наеживал, посмеиваясь, всю мировую элиту. Они терпели. Они знали ему цену. Знали уж точно лет 10. И знали про все. Они терпели, а он держал их за слабаков. А они терпели. Это у них такая политика. Мудрая, прагматичная. Теперь они у разбитого корыта. У них нет того, ради чего они терпели все его вранье и выходки. Зато есть война в центре Европы и угрозы много страшнее. Это они 14 лет формировали условные рефлексы Путина и доформировались. Сейчас они поняли, что произошло. Поняли, что сами дотащили Путина до нынешней ситуации. И потому вымещают на нем свой комплекс вины и снова проявляют слабость, применяя примитивный арсенал ухмылок и жестов прятания рук отворачиваясь и отводя взгляды. Все это, по сути, ничем не отличается от того, что они делали раньше. Столь же беспомощно, жалкое зрелище. Интересно, понимают, понимают ли это их избиратели, пытая радник Бориса Ельцина. Евген Киселев, телеведущий, пышен на своей странице на «Эхо Москвы». У Путина дела на внешнеполитическом фронте совсем плохи. Так мне кажется после саммита двадцатки, откуда Владимир Владимирович ретировался таки досрочно. Ретировался, несмотря на все уверения его Санчо Пансы Пескова накануне, что все слухи о досрочном отъезде Путина полная ерунда. Оказалось, не ерунда. Похоже, нервы не выдержали. И то правда, такого холодного приема, как в Брисбене, Путину никогда и нигде не, отка... не оказывали. Обама снова поставил Россию в один ряд с лихорадкой Эбола, как одну из мировых угроз. Премьер Канады заявил, я должен пожать вам руку, но я могу сказать только одно, вы должны убраться из Украины. На завтраке никто из лидеров Запада демонстративно не захотел садиться с Путиным за один стол. Фотография, где главный кремлевский начальник сидит один за огромным пустым столом, красноречивее всех халуйских бодряческих отчетов про кремлевских СМИ, про то, что саммит якобы прошел в очень доброжелательной атмосфере. И даже если кто-то попытается меня уличить в неточности, сказал, а вот и неправда, к Путину за стол подсела президент Бразилии. Я отвечу, тем хуже для господина Путина. Он едва ли мечтал о такой кампании. Мне кажется, главный итог саммита – западные лидеры приняли давно назревшие решение с этим президентом России, с этим режимом в стратегической перспективе дело иметь нельзя. Нет, разумеется, 7 минутно тактический Запад будет продолжать с ним общаться, вести диалог, увещевать, склонять к компромиссам. Но стратегически поставили на нем крест, написал Евген Киселев на своей странице на «Эхо Москвы». Российский журналист Аркадий Бабченко пишет также про прием Путина на саммите Великой Двадцатки у Австралии. Собственно, у России теперь два варианта. Либо она уже на полном серьезе, вот уже совсем, совсем по-настоящему, со всеми сопутствующими нищаками сползает в страны третьего мира, либо теперь десятилетиями на коленях, унижаясь жутким скрипом, сопротивлением и многократным битьем челом, будет вползать обратно в сообщество мировых стран. Куда ее во второй раз с такими широко раскрытыми объятиями, как это произошло на подъеме дружелюбия в 90-е, впускать, конечно, уже никто не будет. Выданный кредит гигантский, беспроцентный, на самых лояльных условиях, почти даром. И чтобы никто не ушел обиженным, живите, люди, вместе с нами. Мы рядом с вами. Мы рады вам. Европа для всех. Вова с величественной виртуозностью умудрился все это профукать несколькими движениями руки. Всех переиграл, всех. чё уж там, написал Аркадий Бабченко на своей странице у Фейсбуке. Тем часом Борис Немцов, российский оппозиционер, написал на своей странице в Фейсбуке про то, что прошли обшуки у лидера РПР «Парнас» и «Солидарность» из Новосибирска Егора Савина. Сегодня утром прошли обыски у лидера РПР «Парнас» и «Солидарность» из Новосибирска Егора Савина хотят пришить статью 282 «Разжигание ненависти и вражды». Поводом для обысков стал вот этот ролик, размещенный Егора на стене ВКонтакте. Его, Егор его сопроводил комментарием. Прикольно, очень похоже на проделки чекистов. Я согласен с Егором, это грубая работа провокаторов, направленная на срыв марша по защите федерального устройства России. Кремль підтримуючи сепаратизм в Україні, построил в Росії унітарне государство з нищими регіонами і намагається задушити всіх, хто бореться за соблюдіння Конституції, написав Борис Німцов на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і в Українській благосфері пишуть про коаліцію, про коаліційні перемовини, про коаліційну угоду. Тарас Березовець політолог пише на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну що діла на коаліційному фронті без перемін. Страна ведь никуда не спешит. На войне ведь главное не война, а маневры. А в политике важен не результат, а сам процесс. Хотя чего скрывать? Терпение уже на исходе. Господам политикам нужен свой матрос-железняков, чтобы пришел и со всей пролетарской решительностью сказал. Я получил инструкцию, чтобы довести до вашего сведения, чтобы все присутствующие покинули зал заседания, потому что Караул устал. Мария Жартовская пишет, Егор Соболев говорит, что неправильно узнавать состав будущего правительства из медиа. И некрасиво. Да, некрасиво, когда Яценюк выходит на пресс-конференцию в пятницу, и ни с кем не советуясь и никого не спросив, в том числе и некоторых потенциальных министров, называет конкретные фамилии. Но это некрасиво для потенциальных партнеров и для тех, чьи фамилии назвали. Некоторые из них уже написали, что они будут работать в будущем правительстве. Многие сочтут это слабостью, нежеланием брать на себя ответственность. Не хотите идти в политику, рано или поздно она окажется в руках посредственности. Зато такая история очень выгодна Яценюку. Он-то назвал своих кандидатов в будущее правительство, он-то выбрал... І задав інформаційний тренд і волну остальні або должны ответить не хуже, или начать оправдываться. Вибори остальних становятся заложниками інформаційних трендів от Яценюка, или задавать собственные, опережая його на шаг. Нагадаю, що насправді коаліційна угода мала бути підписана ще минулої п'ятниці. Про це говорив лідер радикальної партії України Олег Ляшко, що мовляв про це вже лідери п'яти політичних сил, які Пройшли до нової Верховної Ради, вже домовилися, залишились якісь невеличкі технічні нюанси. Одначе, як бачимо, навіть і станом на понеділок коаліційна угода ще не парафована, тому що, звичайно, ж її будуть підписувати вже тоді, коли розпочне роботу новий парламент. Коли це станеться, поки що не зрозуміло. Одначе називають різні дати там, 21 листопада чи 24 листопада. Говорять про те, що. Нова Верховна Рада розпочне роботу вже 1 грудня. Одначе точної дати поки що не визначено. Як і не визначено, коли ж буде парафована коаліційна угода. А відповідно і будуть оприлюднені імена тих людей, які від коаліції посядуть місця у новому кабінеті міністрів. Ось така благосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 14.00. Бажаю вам гарних та мирних. вечера, гарного та мирного вечера. До побачення.